У кого плохо с чувством юмора и с фантазией, не глядите криво, проходите мимо. Шуточное стихотворение «Как запахло жареным» разбудили Сталина. Штаты просто оборзели, турки тоже обнаглели, нас хотят втянуть в войну, весь народ и всю страну. Кто поможет президенту спасти мир и всю планету? Демократы отпадают, коммунисты предадут, либералы те подставят, секс-меньшинство разведут. Хорошо, что есть друг Дима, посоветовал родной. Не позвать ли нам грузина, порулить опять страной? А что, смелая идея, сказал Вова, открыв гроб. Злее не найти злодея, и целует его в лоб. Безо всяких разговоров разбудил отца народов, окропив святой водой. Прямо в 21 веке у того открылись веки и рассосался геморрой. А давайте-ка мы с вами, Вова вымолвил едва, поменяемся местами, так на месяц или два. Пока порулите у нас месяцок без продыха, отдохну я вместо вас тут, как в доме отдыха. Навести в стране порядок, месяц много для меня. Люблю жесткий распорядок, я управлюсь за 3 дня. Даже чуть я присел наш Вова. Когда Коба встал из гроба, в рваных шерстяных носках и в потертых сапогах, в старом кителе парадном вождю нравится, и ладно! У ворот его встречает сам Зюганов в полный рост. Всю дорогу усыпает лепестками алых роз. Жирик двери открывает, кланяется поджавший хвост. От Кремля ключи вручает и целует руки пес. Без меня в раз проиграли вы холодную войну. Развалили и просрали всю великую страну. Горбачева отыскать и живого шкуру снять. Поднять Ельцина, Хрущева и Раису Горбачеву. Всем троим на небесах плюнуть я, пфу, хочу в глаза. А тем временем наш Вова в саркофаг пустой нырнул, обустроился как дома, пустил слюни и уснул. В окружении чекистов Сталин всех к рукам прибрал, ночью с горсткой коммунистов Ленина земле предал. Отменил он все налоги, пару мэров расстрелял, за ночь сделал все дороги от Камчатки до Кремля. Тунеядцев и смутьянов, алкашей и наркоманов всех сослал промыть мозги в лагеря, на рудники, а единую Россию разогнал, как лжемессию. Бюрократов, лицемеров палкой выгнал из Кремля, губернаторов и мэров всех отправил в лагеря, Халуев, Шутов, Лакеев всех повесить приказал, у стены кремлевской геев всех собрал и расстрелял. Он закрыл ночные клубы, стал олигархов прессовать, депутатов из Госдумы всех подряд начал сажать. Привели к нему Чубайса и подвесили за яйца. А ты, рыжий обормот, кинул трудовой народ. Что попался инкассатор, рыжий черт, приватизатор. Вождь народов в темпе вальса мавзолей опять открыл. Вместо Ленина Чубайса в гроб живого положил. Вождь командовал парадом, потому как час назад Петербург стал Ленинградом, Волгоград стал Сталинград. Дал просраться не по-детски, когда выбрал старый курс, за 2 дня создал советский нерушимый наш союз. Доллар прямо по заказу, 5 копеек вдруг стал сразу.
террористам из ИГИЛ войну Сталин объявил. Он им прямо в катакомбы сбросил атомную бомбу. Уговорами и лаской вождь ООН уговорил. К нам Австралию с Аляской за ночь присоединил. Газопровод, нефтепровод на Европу перекрыл. А взамен мусоропровод на Европу им открыл. Фермы, фабрики, заводы, поля, реки и леса. Сталин все вернул народу. И причем за 2 часа Кэмерона и Оланда взял за горло и за гланды. Земляка Саакашвили он на галстуке в сортире. Чтобы больше и не чудил, просто взял и удавил. Порошенко хулигана шоколадом закормил, а барана Эрдогана взял и на кол посадил. Перед Сталиным все меркнет, как он жестко поступил. Проститутку фрау Меркель взял на жирике женил. Напоследок думать надо, когда он вошел во вкус. Развалил им весь блок НАТО, разогнал Евросоюз. Сделал темную Обаме и столкнул их с Керри-лбами. В подземелье быстрой крысы прибежал премьер-министр. В царской ложе свет включил, президента разбудил. Хватит! Третий день валяться! Хватит дурака валять! Надо срочно поменяться! Вам местами с ним опять! Он ведь псих чего придумал! Храм Христа решил взорвать! Ну а нас с тобою думал на Болотной расстрелять. Нет, нигде от вас покоя, крикнул сонный президент. И приснится же такое, полный бред в рассвете лет.